Можливість бути в зібранні, мати цю зустріч друг з другом і наші спілкування з ним Скажемо слава нашому Богу. Хотів би, друзі, розпочинаючи наше зібрання, поділитися деякими думками, які Бог поклав мені на серце, і разом поміркуючи над ними, помолитися щиро Богу. То я зачитаю. Декілька місць Божьего Слова. И перше місце это книга Псалтир 26-й псалом. Я читаю такие слова. Четвертый стих. Одного просил я у Господа. Только того ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем во все дни жизни моей, созерцать красоту Господню и посещать храм Его. Еще одно место читаю, друзья. Оно описано в книге Деяния апостолов. І ви прослідкуйте, що об'єднує ці міста. Є одна фраза, яка об'єднує всі ці міста. І про цю фразу я хотів би поговорити. Відбулася прекрасна подія, Бог звершив працю апостолам Павлам і Варнавою, і після того, коли вже вони розходились, 43 стих стіг. 13 главы. Когда же собрание было распущено, то многие иудеи и чтители Бога, обращенные из язычников, последовали за Павлом и Варнавою, которые, беседуя с ними, убеждали их пребывать в благодати Божьей. Слава Иисусу Христу! Еще одно место хотел бы прочитать, и их будет четыре. 1 Тимофею, 4 глава, вы знаете, звернение до Тимофея, але я хотел бы 15 стих. О всем заботься и всем прибывай, дабы успех твой был для всех очевиден. И еще, друзья, дуже важлива такая истина, где апостол Павел к Титу, звертаючись, говорить про элементы Божьей благодати. Ибо явилась благодать Божья, спасительная для всех человеков. Научающая нас, чтобы мы отвергнув нечестие, мирские похоти целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая Блаженного упования и явления Славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа. Слава нашему Господу. Кто подмитил, або подхреслил? такое связующее слово одно в этих всех местах, которые я прочитал. Яке оно, друзья? Пребывать. Вот я хотел бы поговорить на такие разумения. Что значит пребывать, друзья? Как мы разумеем слово пребывать и как разумеет Бог и что говорит Божье слово нам про состояние, не понимание, а состояние. Пребывать. И вот Давид в своем псалме говорит очень важные для нас Для церкви Господа Ісуса Христа віщи. Він каже, одного просил я у Господа. Знаєте, інколи бувають моменти в нашому житті, коли перелік наших бажань, е, звернені до Бога, присповнен великими проханнями і бажаннями, які нібито і ми маємо, і є у нас певні потреби. Але Давід зосередився на одному. І як ви думаєте, на чому? На важливому. Слава Ісусу Христу! Від чого? Все далі потім починає розвиватися. Він каже, одного просив я у Господа, тільки того іщу я. Заметьть у вашій житті, друзі, наскільки ви ціленаправлені іщете то, о чому просите у Бога? Зачастую в нашій житті, якщо переглянути, в більшості ми всі просимо, Боже, дай, Боже виріши, Боже, зроби. Але Давід дуже важливу річ говорить. Коли ми говоримо. Такого роду питання, як поїзд Божого лиця, для Бога і для нас недостатньо тільки бажати Його. Боже, я хочу. Я так хочу, щоб ти прийшов в моє життя. Господи, я так хочу, щоб ти змінив мене. Господи, я так хочу, щоб прийшло пробудження в моє життя. Я так хочу, щоб прийшло пробудження в мій дім, в нашу церкву. Це добре, коли у нас є добре побажання. Але Біблія говорить, давід дуже важливу думку висловлює. Я того шукаю. Друзі, наскільки ми з вами шукаємо те, про що благаємо і молимо Бога? Ви аналізували себе чи ні? От ви хочете, щоб Бог вас змінив. І ви як думаєте, Бог в одно вот отак раптом прийде, і утром ви проснетесь, і будете вільні від всіх проблем? Пороков и сложностей вашего характера. Нет, Давид говорит: я этого прошу, прошу, но не только прошу, я этим себя не утешаю, что каждый раз в воскресенье я прихожу и молюсь, Боже. Дай, Боже измени, убери всякие недостатки. Нет, это для меня недостаточно. Я еще целенаправленно двигаюсь к этой цели, чтобы ее достигнуть. Слава Иисусу Христу. А иногда мы себе потешаем в молитвах. Боже, ми шукаємо. У нас є добрі побажання. Інколи, друзі, я так переглядаючи своє життя, не раз помічав. Є, вроді би, правильні цілі. І оці правильні цілі, вони потішають тебе і заспокоюють, але є небезпека в цьому всьому, що просто бажання добре тебе не змінюють, друзі. Змінює нас Христос, коли ми вирушаємо в напрямку Його пошуку. Слава Ісусу Христу! Коли ми починаємо Його шукати. Біблія говорить, іщите його, коли можна знайти, коли ми починаємо зосереджувати себе, свого внутрішнього чоловіка, і починаємо ціленаправленно рухатися до цілі. Давайте переглянемо наше з вами життя, які цілі духовні я вже достиг в Господі Ісусі Христі. І з тих, які я висловлюю в молитві дуже часто. В контексте моего особистого життя, в контексте моих отношений с Богом. Что я уже на справде, або на практике достиг? Или все-таки я опять от дня в день прихожу и говорю, Господи, я опять хочу, я хочу, я хочу. И у нас Бог только вокруг нашего хотения. Но нет предметных практических действий, друзья которые бы свидетельствовали про то, что я рухаюсь не только до того, что я бажаю, а до практических моментов моего особистого життя, чтобы оно на самом деле пришло. И начало что-то изменять в мне. И Давид говорит очень важную речь. Дальше, чтобы пребывать мне в Доме Господнем. Друзья, другая проблема нашей жизни – это вот это порывистое стремление что-то найти, потому что я зараз нахожусь в определенных Скрутних умовах, переживаннях різних, і от я шукаю поки поки є ті умови, скрутні, складні переживання. От я шукаю мене можуть там, допустим, ТЦК забрати. Тому я шукаю Бога, щоб Бог не зберіг мене. А якщо ТЦК нема, то я там уже не знаю. Кожен місяць може бути навіть не звертаю увагу. От у мене фінансові проблеми. От я шукаю Бога, бо у мене фінансові проблеми. От тільки фінансові проблеми е, закінчилися, я вже не шукаю Бога, я вже живу так. Але, друзі, подивіться і гляньте, що ці цілі у Давіда були не приєднані не до якоїсь земної справи. Він не казав, Господи, я буду шукати Тебе, тому що в мене проблеми. Ні. Він розумів, що є це смисл Його биття на землі. Слава Ісусу Христу. Смисл, в независимості того, як будуть розвиватися обстоятельства навколо мене, що буде відбуватися, мені потрібен Бог, слава Ісусу Христу. Я задаю питання собі і вам. Що насправді. мы досягли, и не только досягли, але уже в этом пребываем. А слово пребываем, значит, уже в этом срастаем. Мы вот досягли, вот дивиться, приклад приведу. Колись, я помню, был такой эпизод в моей жизни, когда я работал подсобником. Но я всю жизнь не работал подсобником. Да, старт был у меня такой. Я работал подсобником, делая отделочные работы. Я учился. Представьте себе, если бы я все 60 лет работал бы подсобником. И говорил бы, я хочу стать мастером, но в это же время продолжал бы работать подсобником. Но что мне нужно сделать, чтобы перерасти из подсобника в мастера? Мне недостаточно утешаться зарплатой подсобника. Мне, должен, мне, мне нужно интересоваться глубже, друзья. Мне, меня не должно успокаивать то, что я член церкви, прихожу на собрание воскресенье, иногда даю десятину, временами делаю доброе дело. Нет, мне нужно возрастать в Иисусе Христе. Слава Иисусу Христу! Возрастать духовно, возрастать, чтобы мои взгляды менялись в контексте Евангелия, чтобы я духовно возрастал, уже что-то перемогал. И вот был такой момент, когда первую работу мой друг, так сталося, он уже был больше досвеченный, але мы взяли, и я как пособник работал у него, хотя он со мной делил зарплату пополам. И я в роли пособника, но он как с другом делил работу, за работу деньги пополам. Ну и мы работаем. И первую работу, как вы думаете, у кого мы взяли? редкий заказчик, друзья, редкий, судья, судья. И мы иногда шутили, нам нужно делать так, чтобы нас в Колыму не отправили. Нам нужно действительно делать что-то так качественно, чтобы впоследствии этот судья куда-то нас не отправил. Мы иногда шутили так. Но судья был мудрый, уже досвеченный. Вот знаете, мудрость, досвеченный. То есть судья это не просто человек, который закончил правильное место, где он приобрел образование судьи. Он имеет уже практику этого всего, практику, прошел жизненную. И вот когда он наконец наш результат посмотрел работы, он подевился так на нас, да, ну, подевился так. И в конце расплачивается с нами, отдает нам деньги и говорит, знаете что нам? Ребята, вам нужно квалификацию поднимать. Квалификацию поднимать. Я удивился им. Другой бы, может быть, отправил бы нас куда-то, я не знаю куда, подальше. Кто-то бы, может быть, я не знаю, как отреагировал, но этот человек настолько обладал собой, что рассчитался с нами, еще мудро объяснил нам, что нам нужно квалификацию поднимать. Скажите, друзья, как вы думаете, эти слова повлияли на нас? Что-то в работе нашей начало меняться, качество начало возрастать, или мы остались прежними? Я задался вопросом, Господи, сколько раз ты даешь нам по благодати, и в это время говоришь нам, тебе нужно поднимать квалификацию христианской жизни. Ты просишь, я тебе даю, но качество твоей жизни не меняется. Ты просишь за детей, я даю, но ты остаешься прежней. Ты просишь за то, я тебе даю, но ты остаешься прежней. Но ты не растешь. Твоя якость христианского жития не изменяется. От воскресенья в воскресенье характер тот же. От воскресения к воскресению цели те же, от воскресения к воскресению желания те же. А Бог говорит: Я даю. А что в тебе меняется? И вот Давид говорит: Пребывать в доме Твоем. Это говорит о том, что то, что я достигнул, оно не должно оказаться мимолетным, порывистым и временем нет. Теперь я туда, добравшись там еще должен побыть и побыть до конца дней жизни. Слава Иисусу Христу. Иногда христиане говорят, мы побыли на хорошем собрании, на Зизному. И так хорошо было, так добро было, Бог нас обновил, хорошая молитва была. А я думаю, чему же не продолжить эту молитву в понедельник, вторник, среду у себя дома? Не прибыть в этом состоянии еще чуть-чуть больше, чем зизная зиброня. А вот мы как-то отметили, хорошее собрание было на Звездному. А что бы это не взять и не прибыть в этом понедельник, вторник, среду, четверг. И вообще сделать смыслом жизни такое состояние, как на Звездном, когда я был в воскресенье. Друзья, Давид говорит, я хочу в этом пребывать. Я не только про это говорю, я до этого стремлюсь. Но когда я чего досягаю, достигаю, мне важно еще в этом прибыть. Слава Иисусу Христу! А мы так часто иногда что-то достигаем, а так оно мимолетно, знаете, недельку пободрствовал, а потом полгода опять какая-то такая, знаете, кривая линия. И ты не можешь разобраться, как дальше жить. Друзья, Давид говорит, пребывать. Пребывать это не значит, один раз зашел и вышел. Это зашел и там побыл зашел в твою тайную комнату и не мимолетно вышел. Нет, зашел и там побыл. годинку, две, три, побыл там. Открыл Писание, не процитировал 90-й псалом, который ты знаешь наизусть в своем сознании, а повникал, побыл чуть-чуть, день, два, три, в Божьем слове, в голове, порассуждал, побыл в нем. Вот тогда будет результат нашей жизни. Слава Иисусу Христу! Вот тогда будет результат нашей духовной жизни. А иногда у нас порывистое стремление. Вот я хочу, и нибудь то что-то достиг. Пережил некоторые переживания, как одним брат недавно, сестра говорит, хорошее было собрание, благодать действовала, мороз шел по телу, дрожь такая шла. И вот некоторые христиане, они достигли состояния мороз по телу и дрожь. А служитель рядом стоит и говорит, а жизнь не меняется. Уже 50 лет жизнь не меняется. Они слушают проповеди, они говорят, хорошее было собрание, но жизнь не меняется. Христа не видно, Христа незаметно в поведении, в словах, поступках, незаметно. Он такой же был, как с самого начала. Уверование в Господа Иисуса Христа. Друзья, когда мы вид находим, Божью благодать, нам не только нужно научиться вид находить, нам научиться еще в ней пребывать. Слава Иисусу Христу. Поэтому Библия говорит очень важную взаимосвязь. Итак, приемля царство непоколебимое, будем хранить благодать. Мы научились каяться и получать обновление. Но хранить себя и хранить Божью благодать, мы разучились, друзья. Мы разучились. И вот Бог нас учит сегодня. То, что ты покаялся, это хорошо. А теперь научись жить, пребывать в святой жизни. Всем домом твоим, с женой, с детьми. Научись на работе пребывать в этом состоянии чтобы это было заметно, что ты в этом пребываешь. Слава Иисусу Христу. Когда Моисей побыл 40 дней на горе, он там побыл, он не просто поднялся и скоро спустился, он там прибыл 40 дней. А теперь скажите мне, какие были признаки, что он там прибыл? лицо его физическое, я уже не говорю про духовный мир, физическое лицо его свидетельство о том, что он там прибыл 40 дней. Слава Иисусу Христу! Про что свидетельствует наша жизнь? Друзья, нам нужно чуть-чуть заглянуть в эту область, где я пребываю. Иногда я часами пребываю в интернете, в новинах пребываю часами, в бесплодных рассуждениях, обсуждениях. Я иногда удивляюсь, люди часами могут в этом пребывать. Но как только встанут на молитву, молитва тяжелая, тяжкая, не хочется им, важко все. Друзья, нам треба глянуть, что переглянуть, где мы пребываем. Насправді, если в Божьей присутствии твое лицо в собрании не будет сегодня таким, оно будет свидетельствовать о том, что ты имеешь дар спасения, слава Иисусу Христу, который ты получил в Иисусе Христе, слава нашему Богу. Дальше говорит э, очень важные слова. Павел, он сказал так, беседуя с ними, убеждал их пребывать в благодати Божьей. И я долгое время рассуждал, Господи, что значит пребывать в Божьей благодати? И вот я читаю послание апостола Павла к Титу, и Тит просто дуже, знаете, красочно излагает само понимание пребывать. В основном всем христианам нравится благодать спасительная. И на этом все закончилось. Благодать спасительная. Господи, ты нас спас в Иисусе Христе, прекрасно, и все хорошо. Но дальше говори, друзья, на этом благодать не заканчивается. Люди, которые переросли и начали пребывать в благодати, то Библия говорит, благодать научающая. Она начинает человека научать, как ходить, как одеваться, с кем дружить, с кем не дружить, куда смотреть, что не смотреть, что слушать, что не слушать, куда, чем заниматься. Она начинает научать, слава Иисусу Христу. Друзья, если ты пребываешь в благодати, но тебя она не учит, задайся вопросом, где ты пребываешь. Благодать тебя должна научать, как нужно жить, друзья. Знаете, были моменты в моей жизни, когда я как приехал в церковь с одного города, с одной страны уже в другую страну, и как бы мы начали ходить в собрание, и так получилось, что я как проповедник часто так выходил в джинсах, ну, в джинсах выходил, ну, и вроде благодать, и все хорошо. Так выходил в джинсах, а джинсы были чуть такие, знаете, чуть узкие. И я некоторых вещей не помечал. Я помню, знаете, так служитель подошел ко мне через полгода и говорит, «Виталик, ты проповедник, ты проповедник» тебя не только слушают, но на тебя и смотрят. Друзья, на нас смотрят. На нас смотрят, друзья. Нас не только слушают, на нас смотрят. И нам нужно что-то сделать. И вы знаете, я увидел, как благодать через него начала работать надо мной. Что-то начало меняться в моей жизни. Я сейчас говорю, не какое-то принудительное стремление кого-то поменять, нет. Я говорю о благодати. Она что-то в доме должна менять. Она что-то должна выкидывать и главное и ценное приобретать. Благодать должна менять мой характер. Я должен замечать, что в характере моем что-то не так. Мои цели какие-то приземленные. Мои стремления крутятся вокруг земли, вокруг хорошей жизни. Что-то не так. Благодать. Ты должна менять меня, мое мышление, мои цели, мои взгляды. Но она будет менять тогда, когда благодать не будет заканчиваться на стадии спасительная, вот спасительная, это вот я спасенный, а Бог ни на что не смотрит. Нет, если бы так все было просто, к Титу Павел бы не писал, что она научающая, как нужно хранить себя, как нужно не оскверняться от этого мира. Она должна учить нас, наших детей должна учить. А иногда посмотришь, думаешь, Господи, почему она не учит? Друзья, я хотел бы, чтобы мы сегодня помолились и не оказались в категории сынов Илии. Они тоже были в храме, они тоже имели юридическое, законное, правильное положение, священниками были. Но Бог, которому они служили, настолько уже не влиял на них. Они были в храме, ходили на собрание, но Библия говорит, они оставались такими, что впоследствии Бог сказал отцу, за то, что ты их не обуздывал, я буду судиться с тобой. Знаете, что, значит, не обуздал, он их не учил, он не говорил, он не объяснял. Друзья, давайте мы поблагодарим Господа, что в этом собрании Бог нас учит. Слава Иисусу Христу. Он хочет, чтобы произошли некоторые перемены, чтобы мы обратили наше внимание на наших детей, чтобы мы обратили внимание на нас, потому что нас не только слушают, нас смотрят и нас видят, и на нас обращают внимание. И в этом контексте апостол Павел, я заканчиваю, мы будем молиться, говорит Тимофею. Тимофей а ты о чем заботишься и в этом пребывай. Друзья, нам нужно позаботиться об учении Христовом, чтобы оно в нашем сознании не просто присутствовало как философский взгляд, а был таким, знаете, стимулом и смыслом жизни, потому что это законы Царства Небесного. Я должен их познавать, я в этом должен взрастать, чтобы эти законы Царства Небесного втиливались в мое життя, в мое мировоззрение, в мою поведенку и в все то, что я люблю на земле. Я хотел бы, чтобы мы помолились Господу и попросили Его, чтобы Бог помог нам сегодня пребывать в Иисусе. Послушайте, вы хотите стать и я плодоносными, но от самого хотения быть плодоносным для Господа недостаточно. Библия говорит, тот, кто прибудет во мне, не один раз зайдет на съездной и переживет благодать. Он говорит, тот, кто прибудет во мне, зашел неделю, в понедельник постарайся прибыть. В субботу, во вторник, в среду, в голове имею в сознании Божье Слово. И говорит, тот, кто прибудет во мне, и в ком прибуду я. Что там написано? Принесет много плода. Хочешь быть рудючим христианином? Ищи этого времени пребывать с Богом. Посредством благодати Божьего Слова. Будем молиться. Аминь. Аллилуйя.